Удалось найти человека, который якобы его видел, и он говорил, что это пожилой бедолага, который в трейлере живет. На связь выходить перестал. В сети появился его племянник, который пытался сфотографировать несуществующую монету 1943 года. Фотоаппарат сломался. Хотя, может, никакого племянника и нет. И он сам сидел на форумах. Совершенно случайный человек позвонил на очень популярное радио, рассказал хорошо заготовленную историю, другие звонящие подкинули ему еще идей. Все это прогревало... Смотря что за проект, мистер Сафрончик, лучше модером напиши или в саппорт, я не знаю. Смотря что там будет. На протяжении 5 лет и... Все. Этого было достаточно, чтобы превратить это в неразгадываемый феномен, который и сейчас почему-то набирает просмотры и поклонников, даже несмотря на свою конченность, от начала и до конца. Нет ни единого доказательства хоть чего-то. Каждая фотография, которую распространяют, фейк или кадры из сериала, не обнаружено ничего. А теперь задумайтесь, ведь если Кадры из копнуть сериала. глубже, все паранормальные истории очень схожи друг с другом. Кому-то было одиноко или грустно. Кто-то чувствовал скуку Я или репетнул, усталость. я репетнул. Здесь произошло Фух, абсолютно фух, то же все, самое. все. Если вернуться к первым эфирам, то Файнали. сразу услышим от Мэла простой запрос. Все, Он история хотел быть закончилась. услышанным этого. и обсуждаемым. Всё, Он говорит прямо никаких сразу на нет первом звонке штук. о том, что хочет сайт для дыры, который нашел, хочет внимания. Тихо. Калькулятор. 6098 плюс. Плюс 957. О,